Я хочу проповедовать сегодня из книги «Третья книга Царств», 18 глава. Третья книга Царств, 18 глава. Господь, мы хотим слушать Твое Слово сегодня. Я прошу Тебя, используй меня как Твоего сосуда. Проговори через Твоего раба сегодня. Яви Твою истину нам. Дай, Господь, чтобы Твое Слово принесло свободу, освобождение и исполнение Твоей цели через каждого из нас здесь, на стране Украины. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Третья книга Царств, 18 глава. Я прочту первый стих. И еще один стих, 17 стих. 18 глава, первый стих и 17 стих. По прошествии многих дней было слово Господне к Илии в 3-й год. Пойди и покажись Ахаву, а я дам дождь на землю. Еще раз прочту. Это, наверное, сразу непонятно, но объясню попозже. Третья книга Царств, 18 глава, 1 стих. По прошествии многих дней было слово Господне к Илии в 3-й год. Пойди и покажись Ахаву, и я, твой Бог, дам дождь на землю. Слушайте, друзья, наша земля так нуждается в дожде пробуждения, в дожде обновления. Украина так нуждается, как никогда, в дожде Божьей милости. Я вчера был где-то в офисе здесь, и я читал газету, меня же не было, я был после годовщины в Германии, я сказал. И я читал в газете, что в парламенте какое-то изменение положительное, что после годовщины нашей молитвы и выход, что реформа, отклонили реформу. Вы не слышали? Что не приняли, не получилось. Я не знаю, это хорошо или плохо, но почему-то в этой газете, как я читал, вроде бы считается хорошо, что реформу не поддержали, и что это большой прогресс, и что даже Европа и Америка, они все переживали за эту реформу. И вы знаете, я думаю, что это связано с нашим действием и с нашим выходом в 2 число. Я думаю, что это то, что мы молимся. Бог не позволит Украине упасть. Бог не позволит Украине развалиться. Потому что есть остаток Божий в этом народе, в этой стране, который будет молиться, который будет взывать Богу, который будет просить, чтобы сам Бог руководил событиями в этой стране. Но здесь написано, Бог говорит Ахаву, Илии. Илия, наверное, все знаете, это пророк Божий. Пророк Илия, это человек, который очень сильно ходил с Богом, очень близко был с Богом. Как мне хотелось бы быть такой, как Илия. Это моя мечта. Хочу быть такой, как он. Что он сделал? Он принес революцию духовную, в целую страну. Страна до Илии уже отошла от Бога. Страна жила как хотела, как могла. Ужасные вещи творились. Ахав был царем в то время. Он был очень слабым царем. И из-за его слабости другие начали его, он еще царь, но им руководили, и его контролировали. Особенно ужасное в том, что другие народы, соседние народы, которые были врагами Божьего народа, они манипулировали Ахава и контролировали его действия, его решения, и в принципе руководили и правили и контролировали Израиль, Божьего народа, это и Божью страну, можно было сказать, не в то направление, куда Господь ведет страну. И особенно им удалось это делать из-за того, что Ахав женился на языческую женщину, на неверующую женщину. То есть на женщину из другого народа, из языческой страны. И эта женщина была, мягко говоря, безбожная женщина. Она была
очень, очень мерзкая женщина. Ее звали Езавель. Езавель, она конкретно была одержима духом Ваала, духом, который правила той страну, где она жила, той стране, где она жила. И эти духи попытались взять контроль над Божьим народом, над Израилем. И они хотели завоевать Божьего народа. Это, короче, прообраз, это не обязательно сегодня, это не обязательно народ обозначает, но это обозначает прообраз зла. Израиль – это прообраз Божьего народа, или прообраз народа, как Украины. А вот Ахав, Ваал и чужие народы, которые пытались завоевать эту страну Израиль, это прообраз беса, это прообраз сатаны, царства тьмы. Я вам скажу, до сегодняшнего дня, на сегодняшний день то же самое происходит. Любую жизнь, любую семью, на любую страну постигает дьявол. Дьявол все равно атакует любую семью, любую жизнь, любую собственность, любую страну. Идет сражение. Сражение идет не на выживание, а на смерть. На каждую жизнь. На зло. Чтобы вовлечь нас в свою сторону, дьявол. Чтобы заставить нас начинать жить неправильно. Он может наезжать на вас, чтобы вы разочаровали в жизни. Через какие-то проблемы. Вы можете разочароваться, пасть в депрессии. Он может начинать атаковать. Дьявол атакует через кого хочешь. В данном случае, он выбрал как объект своего агента Езавеля, да? Женщину, жена Ахава, жена Царя. То есть, она манипулировала, и она довела Царя до такой ситуации, что царь уже не мог контролировать. Может быть, в твоем случае, Бог сейчас мне это показывает. Вы молодая женщина, вы не замужем, вы приближаетесь к 30 лет, и дьявол манипулирует ваши чувства, как девушка, что вы не замужем, и через извращение и секс очень просто вас погубить, и через депрессию уничтожить вас. Но вот, поэтому мы есть верующие, поэтому есть церковь, чтобы церковь служила для нас как этот новый ковчег. Это как ковчег жизни. Когда потоп зла топит всю страну, когда как вроде бы нет выхода, не будет избавления, никто не может избежать наезды зла и нечистоты, и порнографии, и всякие гадости, и пьянства, и водки. Вроде бы никто не выживет. Бог среди этого всего потопа образует для себя ковчег, как церковь на сегодняшний день. И куда он выводит людей, и куда бежит. Написано имя Божье, имя Господне, как крепкая башня. Вот это ковчег, который есть крепкая башня, это церковь сейчас. Куда бежит праведник и будет безопасен. Вот, Бог вас сюда привел для вашей безопасности. И я вам хочу сказать, для Украины тоже Бог дает этот ковчег. Будет ковчег для избавления. Будет ковчег, куда можно Украина скрыться, и который сбережет и обезопасит нашей страны от этого обвала, духовного, и экономического, и политического, от этого уничтожения и самопогибели, который идет на нас. Как будто уже нет шанса, Украина уже не вылезет. Но слушайте, Бог поставит для себя ковчег. И это есть церковь, которая станет избавлением для нас. И Бог, прежде чем построить ковчег, Бог всегда имеет свой Ной, который должен этот ковчег построить и возглавлять. Бог всегда имеет свои Илии. И во время Езавеля и Ахава у Бога был Илия, который стал против зла, который мог один в одиночку как бы преградил дорогу этому злу. Стал перед танком и говорит, что нет изменится все к лучшему. И он не побоялся, что он один. Он говорит, если Бог на нашей стороне, я не позволю, чтобы зло
Novala, i zlo Jezebela, żeby ona uniszczyła naszą stronę. I Илия был Божьим человеком, Божьим мужем, который знал Бога, и благодаря этому познанию Бога, несмотря на то, что его угрожали, его хотели уничтожить, он вынужден скрыться 3,5 года, убежать вообще, потому что Ахав, под влиянием этого Ваала и Езевела, они хотели его уничтожить. И он вынужден скрываться. И все были против него. Все говорили, что это он беспокоит страны, что это из-за него бедствие на страну. Но на самом деле это он избавитель для страны. Может быть, ты чувствуешь себя в этом состоянии сегодня. Или может быть, вы чувствуете себя наоборот в состоянии Израиля, что вот уже поглотит вас это потоп зла. Ты уже чувствуешь, что я не выдержу, я уже все, скоро упаду. Я знаю, что нельзя это делать. Я знаю, что Бог на моей стороне. Но столько обвал проблем, столько неустройств на вас обрушились, сколько испытаний, искушений, что вы уже думаете, я не выдержу, я сорвусь сейчас, я вот уже не смогу держаться. Слушай, Бог все это видит. Поэтому Он позволит, чтобы вы попали сюда, в церковь. У Него есть ковчег избавления. И я хочу вам сказать сегодня, есть Илии еще в этой стране. Есть люди, Бог дает, чтобы ты стал этим Илией, который станет против зла, который единолично остановит этот локомотив, но беззаконие, который вроде бы все уже наедет на тебя и поглотит и уничтожит тебя. Слушай, есть Бог на небе, который не спит, который не дремит, который говорит, есть спасение в нем, есть истина в нем, есть путь в нем, есть избавление в нем, и который говорит, его имя — это крепкая башня, и всякий, кто бежит в эту башню, спасется. Есть избавление для тебя, Господи, братья и сестры. И Израиль — это как наша жизнь сегодня. Бог хочет нас спасти, Бог хочет нас берегать, Бог хочет назвать нас своим народом, но с другой стороны, Ваал, Давид. Может быть, это через телевизор дьявол на тебя давит. Может быть, это Езевел, не твоя жена, как была у Ахава, это его жена была. Может быть, для тебя это телевизор. Может быть, для тебя это рекламы, всякие извращения, которые идут в обществе. Может быть, для тебя это однокурсники в школе или в университете. Ты студент, и на тебя давление, потому что все делают как хотят, все живут как хотят. Ты понимаешь, что это неправильно, но твое давление сумасшедшее идет на тебя. Может быть, это через коллеги на работе, может быть, это через начальника, который беззаконник и требует у тебя, чтобы ты стал так, чтобы ты жил по его законам, а не по закону Божьему. Может быть, давление даже идет через наших близких, иногда так бывает. Может быть, через самые близкие для тебя человек. Может быть, для от самых родных. И ты чувствуешь, все, я не могу, я уже все упаду, я уже сорвусь, я уже не знаю, Бог поможет мне или нет, Бог на моей стороне или нет. Слушай, Бог на твоей стороне. И Бог использовал Илии. И поэтому я и говорю, что не так хочется быть этой Илией сегодня. Вообще, моя жизнь, мечта, остановить зло. Жизнь всякого человека. И для этой Украины не так хочется быть этим Илией. Чтобы говорить, что я стою перед Богом за эту страну. Я здесь не родился. Я мог выбрать жить в любой стране мира, которую я хочу. Но вот Бог меня прислал сюда. Поэтому я сделал не свой народ своим народом. Я сделал не своя страна своей страной. И у меня есть выбор, но я выбрал здесь жить. Если у вас, допустим, у вас нет выбора, вы родились на Украине, хочешь не хочешь, живи. Да? То тут. Поэтому раз я уже выбрал здесь жить, то я буду бороться за эту страну. А я знаю, что власть у Бога. Я знаю, что сила у Бога. И я знаю, что праведность возвещает народ. А беззаконие приносит позор, унижение и уничижение любому народу. Поэтому я буду воевать против беззакония. Я буду бороться против зла. Я буду противостоять греху. И я буду провозглашать на горах.
по телевизору, где угодно, где только меня захотят слушать, буду провозглашать, что выход единственный для этой страны — это праведность, что Божья праведность и любовь к Богу и служение Ему, оно и вытащит нашу страну из этого кризиса, который мы сейчас оказались. Только вера в живом Боге, Бог, который сотворил нас, Бог, который создал нас, Бог, который дал нам все, что мы имеем, Бог, кому мы обязаны все, и своя жизнь, и свои жизни, и свои таланты, и свои способности, которые мы имеем. К Нему мы должны возвращаться, к Нему мы должны обратиться, чтобы отдать себя опять Ему, потому что Он всех нас создал ради себя и для себя, чтобы мы служили Ему теми силами, которые Он дал нам, чтобы мы прославляли Его, чтобы мы возвращали Ему славу, и чтобы мы действительно указывали пальцем только на Него. Вот. Это и есть то, что делал Илия. Он пошел, когда вся страна идет в противоположную сторону, и вся страна идет и поклоняется чужому Богу, поклонялись Ваалу, поклонялись этому духу секса, как Астарта. Они поклонялись Астарту, да, Астарте. Это дух секса, это бог секса. И то же самое я вижу на Украине сегодня. Астарт поднимает свою голову опять. Столько всего, через столько извращения и секс и так далее. И то же самое происходит здесь сегодня. Весь народ как будто только деньги, доллар, забогатиться. И готовы и шагать на голову других людей, и перешагнуть других, неважно, лишь бы обогатиться, лишь бы стать кем-то. То есть, кажется, что вся страна так живет. Кажется в том, что выхода не будет. Но слушайте, церковь. Алкоголь вообще рекламируется везде. Все бигборды. Кажется, что все томятся, вся страна томится. Но вот Бог образовал церковь. Бог привел вас в церковь. Бог нас привел в эту церковь. Бог образовал здесь ковчег. И Бог хочет, чтобы мы стали Его Илией. Чтобы противостать зло в лицо Ахаве и в лицо Ваала, чтобы мы могли быть альтернативная сила в этом обществе. Говорит, дьяволу, тебя нет дороги, нет. Мы не преклонимся перед тобой. И наша страна не преклонится. Илия пошел, единолично. И пошел к Ававу и говорит, нет, не будет такой порядок. Коррупция не будет торжествовать здесь. Но не переможет грех, не переможет беззаконие. Нет, я бросаю вызов существующему режиму беззакония. Не имеется в виду политически, а беззаконие. Бросал вызов существующему греху и говорит, нет, я сам, если есть Бог на небе, пускай Он вмешивается, пускай Он скажет, Он поддержит меня. И я хочу тоже сказать сегодня, что я знаю, что и Бог есть на небе, и Он на нашей стороне, и Украина изменится к лучшему. И это зло, и это Ваал, и это Езевел, который давит на вас так, что вы чувствуете, что ваша голова расколется сейчас и раскаливается. Вот это давление вынуждено будет отступаться назад во имя Иисуса. Потому что сила Бога, сила Духа Святого, она защитит вас, защитит ваш разум, защитит ваш дух, защитит ваш дом, защитит вашу семью. И вы не будете терять ваши близкие. Вы не потеряете ваших детей. Вы не потеряете вашу супругу. Вы не потеряете вашу работу. Вы не потеряете ваши способности. Есть избавление во Христе Иисусе. Бог жив, и Он на нашей стороне. Я говорю, Бог жив, и Он на нашей стороне. Но раньше вот Илия, он скрывался. И наступило время, и Бог ему говорит, слушай, хватит скрываться! Хватит скрываться! И это то, что Бог мне говорит нам сказать сегодня. Мы тоже как церковь, после десятилетия, как бы до десятилетия, мы были на Украине здесь, мы собирались, нас много, но вот, как вам сказать, мы как бы скрывались. Мы жили себе свою жизнь,
без метюжную, какой-то тихонечку. Нам не мешают, нам хорошо здесь. А Бог сейчас бросает нам вызов. Я это говорю на духовной, я опять это говорю. Бог мне лично бросает вызов. И нам всем. Что мы должны идти брать ответственность за спасение Украины на себе, как верующие. Потому что мы верующие, мы знаем Бога, который все может, который есть всемогущий Бог. Если мы не поможем этой стране, если мы не станем противостать этим всем беззакониям, никто это не сделает. Если мы не возьмем ответственность за спасение нашей же семьи и нашей страны на себя, ничего не изменится. И Бог точно так же и поступал с Илией. Первый стих. Теперь вы поймете, о чем речь. Первый стих. По происшествии многих дней, то есть он скрывался, но через несколько дней или многие дней было слово Господне к нему, то есть к этому пророку. Это как нам сегодня Слово Божье приходит. В 3-й год, то есть он 3 года скрывался. Вот сейчас мы 10 лет скрывались. И Бог сейчас нам говорит, как и говорили тогда. И говорит, покажись. Он говорит, пойди. И что? Не слышу. Пойди и покажись Ахаву. Точно так же Бог нам говорит. Вчера или позавчера я читал Библию с утра. И Бог мне так показал это место написано явно. Церковь. Вам не надо просто довольствоваться, что вы здесь дома. Здесь. Мы здесь собираемся в зале. Он говорит, иди, как и Ахаву. Идите. Церковь. Бог нам говорит, иди. Выйди из твоего укрытия. Иди и покажись Украине. Иди и покажись. Потому что мы всегда смутились. Украина это же православная страна. Начнут нас сектами сейчас обзывать. Или как-то еще скажут, что вы за негром пошли. Или какие-то, что еще говорят? Зомбирование, да? И что еще? Да, начну разные вещи говорить. И мы раньше думали, но слушайте, Бог-то знает истину. Все. Бог знает истину. И не важно, что теперь буду говорить. Нам надо помочь стране нашей. Поэтому я хорошо, что здесь присутствуют наши Сергей и Мария. Потому что на концерте, кто-то из вас был на концерте, на годовщине? Так? Не все, но кто-то был. Но слушайте сюда. Я так обрадовался, я так рад, что Павлик и Валя, они берут ответственность за то, чтобы через искусство и через песни начинать действительно Бога возвещать над существующими, темными, непонятно какими силами, да? И люди начинают приходить и петь, и говорить, представьте себе, что будет, если они вот так, не просто один концерт сделают, если все эти артисты пойдут по всей Украине, от города в город, и начнут народа возбуждать, что есть светлое в этой жизни, что есть истина в этой жизни, что есть жизнь в этой жизни, что есть, правда вообще-то, что есть путь, что есть истина, что есть выход. И вся страна, группа порядка, разрешите, это новообращенные пришли. То есть, если сейчас они начнут ездить по всей Украине и начинают возбуждать народ, это свежий дух, как называется, свежий воздух, глоток свежего воздуха придет в Украине. Оптимизм возмогает над пессимизм уйдет. Оптимизм какой-то. Народ увидит, что есть свет в конце туннеля. И даже политически что-то начнет двигаться. И я думаю, время, Бог нам сейчас говорит, время нам всем выйти из нашей укрытия. Потому что многие из нас, мы работаем потихонечку, но не говорим о Боге. Не являем того, что мы знаем, что Бог есть истина. То есть, надо начинать брать. Я просто умоляю вас. Если мы не делаем это, мы разочаруем Бога. Слушайте, больше не видит себе просто как, я верующий, но что я такой на Украине? Нет, на нас Бог полагает ответственность. Это, наверное, представьте себе ситуацию и положение Ахаву. Он был один вообще, не было других верующих.
И Бог ему говорит, вейди. Илия, извините, представьте себе положение Илии. Он один вообще верующий, который он знал, он не знал других. Хотя были другие, но он их не знал, они скрывались точно. И Бог говорит, а ты вейди и иди против, то есть беззаконие. Ты иди, бросай вызов греху. Иди, скажи, что я есть. Он один. Представьте себе, как ему могло быть страшно. А нас мы не одни здесь, нас много. Нас протестантов больше миллиона в этой стране. И Бог говорит нам, встаньте, берите ответственность. И я чувствую это всеми своими фибрами, что там, где мы работаем с вами, бизнесмены, студенты, Бог хочет, чтобы мы начали протирать руку помощи, чтобы мы начали просто делиться с людьми, что, слушай, есть выход. Не надо людей вытаскивать из своих церквей. Не надо сказать людям, не ходи православные, пускай ходят, но пускай все обращаются к Библии, пускай все каются в своих грехах, пускай все, просят, молятся Богу, пускай все начинают раскаиваться в своих грехах, пускай все начнут жить по Библии наконец-то. Не надо таскать в нашу церковь, потому что люди могут говорить, это вы хотите просто, чтобы мы ходили в вас. Не надо ходить в нашу церковь, вы ходите куда хотите, но давайте начните жить по Библии, давайте начнем любить истину, начнем любить правду, начнем отказываться от позорного греха, начнем выступать против беззакония, начнем просто стать за истину, за Бога, который дал нам жизнь, который создал нас все-таки, в конце концов, который дал нам эту страну. Давайте начнем обращаться к Нему, пускай пойдет общенародное пробуждение на работе, в залах, где мы живем, а мы в этом, где мы работаем, в подъездах, где мы живем, на улице, где мы живем, в домах, где мы живем, где бы мы ни были, просто начинать говорить и возвещать на все головы, не стесняться больше и не молчать больше, приложить людям, просто познакомиться с Иисусом, проводить группы, домашние группы на любой теме, приложить людям читать книги, христианские, кассеты, песни о Боге слушать. Просто, чтобы какой-то свежий воздух какой-то пришел на нашу землю. Я верю в это. Я верю, что счастье этого народа зависит от верующих в этом народе. То, что мы имеем в этой стране, столько радости, что мы имеем, столько чудеса Божьи, что мы слышали, сколько благодати Божьей, которые здесь мы получаем, нам надо сливать его на Украину. Я опять говорю вам то, что я услышал, Бога говорит. Он говорит, пойди и явись Ахаву. Пойдите, и я сейчас чувствую, что Бог говорит, вы знаете меня, вы знаете, что я могу изменить страну. Но Ахав намного больше. Ахав это как самоправительство, это как сам царь или президент. Он говорит, и тут Бог говорит нам, идите не просто показаться тысячи, миллион, а покажите больше количество, 50 миллионов украинцев. Покажите им, идите им навстречу. Покажите им, что есть выход. Идите, покажись. Слово покажись, это не просто значит иди и говори. А покажись, это значит демонстрируй. Покажи Иисуса, который в тебе живет. Покажи те чудеса, которые здесь происходят. Покажи, что есть выход. Покажи те, которые освобождаются от наркоманов, алкоголиков. Покажись, это значит есть что-то у нас показать. Есть что-то у нас показывать. Есть что нам показать миру. Не надо нам давить на людей, таскать, но просто показать им, что есть жизнь прекрасная в Боге. О, Господи, помоги нам. Если каждый начнет просто это делать, не надо таскать в церковь, не надо, но просто покажи, как твоя жизнь изменилась. Как тебе стало легче, когда ты пришел к Богу? Как тебе интересно стало читать Библию? Какие перемены пришло в твои отношения с семьей, дома или где-то личной жизни? И поймите, братья и сестры, наше с вами спасение, потому что был голод, и спасение самого Илии. Хотя его кормили там, но оно уже подходило к концу, то, что его содерживали там. И спасение страны, и спасение самого Илия зависело от того, пойдет ли он и покажется Илии или нет. Только после этого, когда он пойдет и покажется, тогда пойдет дождь. Бог хочет послать дождь праведности в нашей стране.
но мы должны кое-что делать. Бог хочет послать и не послать дождь обновления нашей страны, но мы должны пойти всем и показать себя людям, стране, что есть выход. Бог хочет послать дождь спасения, обновления, благословения, процветания. Я верю в это. Мы все говорим об Америке, да? Конечно, уже вот здесь американцы сидят. Но, конечно, теперь американцы сами вам скажут, что уже не то сейчас. Америка начинает больше стать более секулярной, более такая светская страна. Но раньше Америка вся была создана на христианские эти принципы. До сих пор в Америке столько зла, что она должна была уже все. Уже уничтожиться, сокрушиться. Но знаете, почему Бог не допускает, чтобы Америка упала и уничтожилась? Потому что столько проповедников там, столько пасторов, столько верующих, которые стоят за свою страну. Благодаря этому только Америка и живет. Вот. И мы все, даже наши неверующие люди, все хотят жить как в Америке, хотят зарабатывать деньги, хотят иметь доллары, хотят бизнес иметь. Но они не понимают, что в Америке, в отличие от нас, церковь не просто церковь там не просто как искусство или декорация, или не просто как музей. Проповедник действительно проповедует. Люди все ходят в церковь, слушают проповедь. Живой, как я сейчас говорю. Живую проповедь, который меняет, который помогает людям остаться людьми. Потому что не важно, даже если у нас придет экономическое процветание, допустим, дай деньги всем. Это же их не изменит сердце. Это же не заставит все люди жить по закону. Только когда Иисус придет, Он может менять сердце человека. Человек начнет бояться Бога, жить по принципам Бога. Только это меняет народа. Только это меняет экономику. Только это изменит политику. Поэтому вот это духовное возрождение через покаяние перед Богом, через возрожденные души, мы должны его принести повсюду на Украине. Это то, что Бог имеет в виду. Идите, покажитесь. И когда вы это сделаете, точно как спасение Илии зависело от этого, и спасение народа было зависимо от этого, так то, что на вас наезды, то, что вы чувствуете все, выдержали, вы начинаете чувствовать облегчение. Вы начинаете чувствовать прорыв. Вы начинаете чувствовать помощь. Бог вам начинает давать избавление и спасение из-за того, что вы пошли и послушались Богу. Вы спасете себя, спасая других. Спасая страну, спасая себя и еще другим помогаешь. Вы понимаете, о чем я говорю? Вот почему я сторонник, что у нас все, кто призван, кто чувствует в сердце, мы все должны идти во все сферы общества, политику, если вы в это чувствуете. Вы должны идти принести свет и Евангелие, порядочность туда. И в экономику надо идти, принести процветание Бога туда, чтобы показать, что Бог может процветать и благословлять своих людей. Какое искусство нужно идти. Во все сферы жизни нужно нам идти именно с Бога, и законами Бога, и принципами Бога, святости Бога, праведности Бога. Он говорит, идите, покажитесь. Не толкать людей к себе, не давить на людей, но показать, что есть Бог, как Он благ. Каким образом мы можем это делать? Он говорит, если вы это сделаете, я пошлю дождь. И я чувствую, что Бог собирается послать дождь на Украину. Но нам надо свою сторону делать. Покажитесь. Каким образом, напишите, какими способами мы можем идти показаться. Что мы можем делать? Я думаю, во-первых, идти показаться Украине, власти и так далее, это прежде всего, мы можем показать Бога, Иисуса, через наши поступки, через наш характер. Поэтому очень важно, чтобы мы с вами воспитывали себя и развивали свой характер. Чтобы мы развивали, чтобы мы были похожими на Христа. Чтобы мы не ходили в церковь, будущими верующими, как бы, и жить, как неверующие. Чтобы мы не ходили в церковь и продолжать поступать, как люди в миру. Допустим, ты приходишь в церковь и хочешь спасать своих друзей или неверующие, и приходишь к ним сам пьяный, и говоришь, что я спасу тебя от пьянства. Сначала спаси себя, тебя буду считать несерьезно.
Или ты сам куришь, и уже спасать другого курящего. Ты подумал, что ты больной вообще. Поэтому, когда мы приходим к Богу, нам надо позволить Богу менять нас. Ты не можешь самому жить в блуде, а других попытаться спасать. Конечно, это не значит, что на тебе уже надо ждать, пока ты не станешь вот святой. Никто не станет святой до конца. То есть, на вас будут идти атаки, на вас будет идти давление, будут у вас ошибки, но вы стремитесь, вы должны стремиться к тому, к святости Божьему. Вот, поэтому, когда мы приходим к Богу, нам надо позволить Богу через Слово Божье. Когда мы читаем Библию, Он будет учить нас, как нам меняться, как нам быть, как нам стать лучше. Вот, когда и через наш характер, через наш преобразованный характер и поступки, и способ жизни, мы можем показать, что есть альтернатив. Вот то, что свидетельствовали эти ребята сегодня. Как они пришли к Богу, какие они стали. Вот это самое лучшее, через собственный пример. Мы можем послушаться Богу, чтобы явить Бога. Мы являем Бога, во-первых, через характер, через изменение жизни, через собственный пример. Это первое. Во-вторых, как мы можем идти показаться миру? Как мы можем это делать? Во-вторых, то это номер 2. Можно это делать через конкретное действие, конкретные дела. Через свидетельство. Рассказывать людям, что ты знаешь о Боге. Рассказывать людям, что Бог сделал для тебя, и что для них Бог может делать. Показывать людям выход. Показывать людям ковчег, который Бог имеет. Показывать людям, что ты знаешь, как они могут улучшить свою жизнь. Показать им и рассказывать им, как Он это сделал для тебя или для других, кого ты знаешь. То есть просто через свидетельствование говорить. Просто не стесняться говорить. Через слова люди спасаются. Вообще-то вначале было слово. Это основной способ, как Бога можно явить. Через слово. Просто рассказывать людям. Допустим, я думаю, что каждый из нас должен иметь группу общения или круг общения, с кем мы говорим о Боге. Как домашние группы. Как бы раз в неделю или 2 раза в неделю, с кем мы встречаемся, и мы делимся с ними верующими. Именно с неверующими. С неверующими, а потом с неверующими. Как мы рассказываем им, что мы узнали о Боге. Это тоже им будет очень сильно помогать. Я думаю, каждый человек должен иметь группу 12. Это есть способ, как можно тоже явить Бога. Именно с своими неверующими, знакомыми, товарищами или соседами. Третий способ, как можно принести Бога, явить Бога. Я думаю, можно явить Бога и принести Бога через газеты. У нас есть газеты в нашей церкви. Каждый месяц мы выпускаем, и каждый из вас вы можете брать. Я не вижу здесь газеты. У кого-то есть газеты здесь? Вы все знаете наши газеты, да? Просто раздавать на транспорте, на улице, везде. Я, допустим, где бы я не был, я раздаю газеты людям везде. И вы даже не представляете, сколько людей жизни меняются через газеты. Я читал здесь свидетельства, истории людей. Я видел, сколько людей пришли в церковь. И жизнь изменилась именно благодаря газете. Есть ли такие люди в зале? Кто через газету пришел? И его жизнь изменилась? Есть такие? Как вы, кто-то принес вам или как? Вы знаете, будьте благословенны, меня зовут Ольга. Ровно 5 лет назад мне в трамвае дали газету. Вы знаете, я эту газету взяла, покрутила, повертела. И, вы знаете, она меня, честно говоря, не впечатлила, потому что я ходила в православную церковь, мы с мужем ходили, и у меня все в семье нормально, как бы. И думаю, зачем мне эта газета? Вы знаете, Бог такое чудо сделал именно через эту газету. Через 4 дня мой сын приходит 11:30 ночи и говорит: «Мама, папа, помогите». Он учился в 10 классе тогда. Я в системе на наркотиках. Вы знаете, единственный сын. И, я даже не понимала, как это наркотики и вообще, как выглядят эти люди, которые колятся. И он говорит, что я 1,5 года этим занимаюсь.
Ну, вы знаете, Видите, да? то, что тогда я пережила... Подождите. Видите, мы здесь просто печатаем газету, рассказываем истории людей. Представьте себе, что она даже не знала, что у нее проблемы. А кто-то просто раздал газету и дал ей в трамвае, да? Кто бы знал, только Бог знал, что именно ей надо. И только через 4 дня она поняла, что, Боже, еще как надо, собственный сын погибает. А если бы этот человек не раздал эту газету, не давал бы. Она не то, что могла бы потерять сына. Но это же трагедия, это же, я не знаю. Мы спасаем страну, мы спасаем себя, мы спасаем людей, мы спасаем жизнь конкретная. Только ради раздавая газеты. Вы даже не знаете, что Бог может делать через вас. Это, вы знаете, это просто, нет слов. Вы знаете, со мной была такая истерика, что я сказала мужу, ты хоть что-то можешь сделать? Я даже не знала, как реагировать. Я позвонила в Минск своей маме, она у меня медик, и говорю: мама, случилось самое страшное вообще, что может быть в жизни. Она говорит: а что такое? Я говорю, я даже я не могла ничего говорить, у меня слезы текли. Но это был единственный мой человек, которому я могла сказать правду. И мама говорит: что, СПИДом заболел? Я говорю: нет. И тут у меня вообще все так оборвалось, что... я говорю, Стива наркоман. Ничего, как бы. А мне еще хуже стало. Я кинула трубку. И помню, я говорю: Саша, если ты сейчас что-то не сделаешь, то я, наверное, вообще, с 8-го этажа буду прыгать. То есть... Это такая была безысходность. Это только мама, которая пережить. Вы знаете, эти все 1,5 года я чувствовала, что мой сын делает что-то не то. Но насколько дьявол закрывал глаза нам, вы знаете, я это потом все поняла. Потому что, когда я у него спрашивала, что у тебя на руке, он говорил: а это я пензой потер. И вы знаете, я верила ему, этим бредням всем, я настолько верила, вы знаете, как, духовные закрыты были глаза. Но это здорово, что мы могли вам помочь. Но вот я не знаю, как вы думаете, но почему-то Бог, наверное, просто мне специально дал такую любовь и бремя к народу. Вот как она сейчас говорит, у меня все колотит внутри. Я думаю о тысячах, может быть, даже миллионах семей, которые еще даже не знают, что есть выход. Они выбрасывают деньги этим бабкам, да? Цыганам, целителям, которые делают кодировкам, да, или как? Что угодно. Плачут даже, плачут. Дети страдают, а папа и мама плачут, страдают. И даже не знал, что есть выход. А мы это знаем, что есть выход. Мы это можем помочь. Я думаю: Боже мой, мне так хочется, я не знаю, мне так хочется разделять свою одежду перед всей Украиной. Поймите, мне не нужно ничего от вас, но я просто поверьте, что Бог поможет, но есть Иисус живой. Не просто сказка, что где-то мы знаем. Поэтому меня, наверное, и зовут фанатом. Я просто не могу. Хочу показать дорогу, что есть выход. Но нас так уже много. Как хотелось бы, чтобы у нас все была такая ревность до народа нашего. Как хотелось бы, чтобы было меньше слез. Но помогите мне это делать. Давайте пойдем показать миру этому нашему, что есть выход. Что Бог жив. И что Он протягивает свою руку всем, кто захочет слушать. И Он на самом деле способен помочь. И вы пришли, как вы решили прийти? Вы знаете, дело в том, что я знала, что наркомания, хоть я и не знала, что это вообще такое и как оно выглядит, но я знала, что это не лечится. И вы знаете, я вот только сейчас вот думаю, почему я побежала и взяла с холодильника эту газету? Я ее схватила, я не знаю... причем, как это в холодильнике? Не в холодильнике, на холодильнике, сверху. Обычно все кладут там всякие счета на холодильник, все туда. И вы знаете,
я схватила, и тут я до этого читала и не видела. Там бронхиальная астма, там какие-то, боже, ну я ж здорова. Но меня это как бы не трогало, потому что у меня же нет проблем, у меня же все классно. Интеллигентная семья, повенчались. Вы знаете, ну дьявол такой лжец, то есть насколько закрыты были эти глаза духовные. И тут я вижу одну строчку: Рома, 10 лет кололся, был зависим, язвами покрылся, и Бог его исцелил. И я тут так, хоп, у меня как что-то такое произошло, как будто, я просто поверила в это. Я настолько взяла, просто как будто оттуда я взяла это слово, эти 2 строчки. Я их помню, я их на всю жизнь запомню. Я их взяла и сказала: так, Саша, звони. Там линия доверия, были телефоны. И мы туда звоним. Мы 2 часа говорили. Мы и по телефону покаялись. И это была пятница, 27 марта. И мы пошли в воскресенье в церковь. Вы знаете, мы ходили, конечно, дьявол не хотел, чтобы мы туда пришли. Мой муж пришел, он с абсолютным слухом музыкант, хотя он никогда себя не считал музыкантом. Он актер. И вы знаете, мы пришли, это церковь, Харьковская церковь, на Сдолбуновскую, какой-то дом культуры. Мы заходим, и там прославляли Бога. И он был в шоке. Говорит: куда? Сюда? Нет, ты что? Как самодеятельность? Куда ты меня ведешь? Вы знаете, а мне было все равно. Благо, что у меня были уши закрыты на тот момент. Глаза, меня только что-то двигало меня. Говорю: а я пойду. Иди куда хочешь, делай что хочешь. Я иду. То есть это не я уже, это меня двигало. Сила веры, я не знаю. И я села и сижу. Ничего не понимаю, но сижу. Через 40 минут закончилась эта музыка, пришел мой муж, сел рядом. И вы знаете, вышла пастырь Ольга, и она говорила о крови. Я помню, говорила, и я только плакала. Все вот это 2 часа, пока она рассказывала, я ничего не помню. Я помню кровь, Иисус, и я плачу. У меня прямо лужа была. Я просто... Бог работал с моим сердцем, конкретно. Потом сказали выйти на покаяние, мы вышли. Тоже ничего не понимаю, но мы вышли, мы это все делали. И потом мы стали ходить в церковь. Мы просто бегали. Вы знаете, то, что Бог изменил за 5 лет, Он поменял на 180 градусов наше мышление. И вы не представляете, когда через 2 месяца я поняла, если бы не сын наркоман, где бы я была, где бы мы были со своей этой такой, извините, интеллигентностью, где бы мы были, в ад пошли бы. И мне это так открылось только через 2 месяца, что 2 месяца я ходила и только плакала. Я только плакала, руки поднимают, я плачу, но через 2 месяца мне так это открылось. Я думаю: Боже, а теперь я только славлю Бога, я радуюсь, потому что мне это открыто. И вы знаете, в театре сейчас перемены. Вот именно в театре на Подоле, просто не было времени засвидетельствовать. Да, и в том-то и дело, что мы с вами, весь мир искусства, вы должны помочь нам. Особенно актеры, вы, наверное, знаете, да? Я журналист, и я знаю, что такое актеров, да? И это извращение, грязь такая. Ай, извините, тошнит меня, просто надо спасать. Но есть кто как не мы. Но если мы не пойдем и не поможем, я не знаю. Но вы знаете, честно говоря, мне легко. Я мог бы взять самолет и уехать с Украины. Но это моя судьба. Бог мне дал бремя за эту страну. И помогите. Давайте мы вместе. Аминь. Пожалуйста, скажите. Вы знаете, вот свидетельство, вы, наверное, слышали, что театр «Дядя Ваня», есть спектакль в театре на Подоле, 6 спектралей они выиграли. Вы знаете, это благодаря Богу. Это я свидетельствую вам, что мой муж в течение года, пока были все репетиции, все время молился. Они сейчас приходят, актеры, говорят, руку вот так берут и кладут: молись быстро. Вы знаете, сам Малахов, он сказал: я только вам, Оля, Саша, верю. Я вот не верю никому. Вы знаете, это слава Божья. То, что там происходит, там... Они не ходят в церковь, но они уже там. Они Божьи, они говорят... А вот это то, что Бог нас как раз и просит.
Чтобы мы все, не надо таскать людей в церковь или что-то еще. Просто показать им свет. Потом они сами придут, когда им понадобится. Но показать свет, дорогие мои. Просто любить их. Просто научиться любить людей и протягивать им руки любви и милосердия и доброты. Спасибо вам большое. Короче, кроме газеты, есть еще разные способы, как можно о Боге распространять. То есть, как можно явить Бога. Бог говорит, иди покажись. Бог также нам говорит сегодня, идите покажите стране. Вы знаете, я обнаружил, что сейчас, слава Богу за ребята, которые печатают этот журнал. Мы были в Германии, нам дали, я был в Германии, я не знаю, сколько штук мне дали. Либо 50 или 25, я не знаю. Но за первый день разобрали, русские там, русскоговорящие, разобрались. За один день. Я там был неделю, но 5 дней. Второй день люди спрашивают, уже нет. Третий день уже нет. Если она будет выходить каждый месяц, это потрясающее оружие. Как можно распространить о Боге. Тем более она хорошо выглядит, солидная. Здесь меня фотографировали с Шак Норрисом и с его женой. Также, а вот я лично думаю, что самое сильное издание, которое у нас есть в нашей церкви здесь, я думаю, что это вот это, смотри, что сделал Господь. Но чудак. Я же пастор, да, здесь, я старший пастор. И я уже все знаю, что Бог делает, да? Но когда я читал этот журнал, я плакал. Я прямо в самолете читал разные судьбы, разные истории. У меня просто пробили слезы. Я просто не мог. Я же сам молился за этих людей, я знаю. Но я не мог. Что неужели судьбы люди могут так меняться из-за того, что они приходят сюда к Богу? И я знаю, что даже если человек имеет каменное сердце, пускай он будет коммунист или атеист, если вы раздадите, подарите им, и они прочтут, что это кому угодно прикоснется. И люди сами будут искать, где же это найти. Кто из вас читал эту книжку? 5 человек. Это очень плохо. Вот пришли только что Сергей и Мария, они уже читали, а вся церковь не читает. Очень, я вам советую взять. Это трогает душу. Я не знаю, это потрясающий материал. Я хочу, чтобы мы подарили всем депутатам, всем главам администрации, чтобы люди знали, что в Украину пришел Бог. В Украину пришел Бог. Как считаешь, только об этом можешь думать, что все. Выход есть. Братья, я даже если не для себя, купите кому-то. То, что очень вам дорог. Может быть родственнику, может быть мужу, может быть жене, может быть сыну, или дочке, или может быть начальнику, или коллегу. Просто подарите кому-то. Кому-то, кто вам дорог. 50 гривен или 45 гривен, немного. Подарите кому-то на день рождения или на праздники. Это просто принесет большую радость и большое спасение многим людям. Что можно еще делать? В Москве, я был в Москве недавно. И один брат из нашей церкви здесь, он покаялся здесь и работает в Москве. И у него был знакомый в Госдуме в Москве, но в России. И он пошел, рассказал этому человеку о Боге. Эта женщина. Она сказала, слушай, она мне уже сама рассказала, это депутат электоральный, но из Госдумы. Она говорит, я смотрю на него, он изменился. Кто его поменял? Что у него другой такой? Что у него есть? Пускай он мне это расскажет, пускай он мне это даст. А тот взяли и уехал, он наоборот боялся. Мы даже не знаем, насколько мир нуждается в том, что у нас есть. А он смущался, что она из Госдумы, но из Госдумы, что она скажет, она может не воспринимать. А она говорит, а я только и ждала, что же у него такое, почему у него глаза горят, почему у него, что у него, пускай он мне расскажет.
А он не рассказал. Он говорит, идите, вам расскажет кто-то. Но слава Богу, у него хватало мудрости, он послал кого-то из церкви, из Москвы, из Московской церкви. И тот пошел и рассказал этой женщине о Боге. И когда она приняла, она сразу покаялась. Вы знаете, очень часто мы думаем, что люди не хотят Бога. Нет, наше дело рассказать им. Многие, которые мы думаем, что не хотят Бога, зачастую они больше всего и ждут Бога. И когда эта женщина покаялась, вы знаете, что она сказала? Она сказала, месяц я приходила в церковь сама. Я говорю, такое рыбное место, или что-то, какое-то выражение русское есть. Такое рыбное место никому не расскажу. У меня все дело так пошло хорошо. Радость такая у меня. Поправилась, похуделась на 10 килограммов. У меня такая депрессия ушла. Боже, какая это мне счастье. За что мне такое счастье? Это мой такой... она говорит, а это все начало замешать. Начали на работе, в Госдуме, начали все замешать. Говорит, Наталья Тамара Николаевна или как-то, я не помню, как это. Что у вас такая? Почему вы светите? Что у вас? Расскажите нам. Она говорит, нет ничего. Я никому не расскажу. Она говорит, я прожила 50 или 45 лет. Такое еще нигде не видела. Как это поделиться, а потом у меня станет меньше. Как это поделюсь, а соберут у меня. Нет, только я. И я вижу, что, наверное, многие из нас, мы, наверное, так и живем. Свое рыбное место негатив никому рассказать. Я хочу вам сказать, что это эгоизм называется. Если не рассказать другим, Бог говорит, иди покажись. То есть у Бога рыбное место, стол накрытый. Он же Бог, у него дефицита не будет. То есть не заканчивается. Он же Бог, он безмерный. Он без конца, он бесконечный. То есть его благости, наоборот, получается в Боге. Тем больше ты даешь другим, тем больше он тебе дает. Вы понимаете меня, нет? Пускай даже некоторые люди вас поймут неправильно. Пускай вас будут ругать или смеяться над вами. Это все нормально. И Библия говорит, блаженны, когда вас ругают, когда вас гонят, когда вас преследуют во имя мое. Радуйтесь, потому что ваше есть Царство Небесное. То есть, даже если вас ругают, вас не понимают, но когда они поймут, будут благодарить, что вы им рассказывали это. Аминь. Вы даже не можете поверить. Я скажу вам, когда мне рассказывали раньше о Боге, я делал все, что я смеялся над людьми, я специально говорил такие вещи, как будто они темные, вы не гуляете, вы не пьете, у вас нет жизни, вы такие забиты. А я это делал, потому что я знал, что моя совесть осуждает. А мне надо, чтобы они стали как я. То есть дьявол так делает. Поэтому, когда даже люди вас ругают, это не потому, что они вас считают ниже, потому что им это надо, а они не хотят признать свое поражение. Вы знаете, это тоже дьявол делает. Вы понимаете, да? И эта женщина рассказывала такое, а может быть, я неправильно делаю, я не хочу рассказать людям. Я говорю, нет, вам надо рассказать. И теперь в Госдуме Москвы все записывают к ней на прием. Она говорит, я уже не могу, все перерывы не могу кушать. Все только расскажите побольше. Хорошо, давайте. Они говорят, прессинг такой в Думе там, давление раз. Тут мы нашли Тамару Николаевну. Мы нашли Тамару Николаевну, которая нам все снимает, как бы. Потому что весь мир нуждается в Боге. Весь мир. И не важно, кто они. Депутаты, миллионеры, все нуждаются в Боге. И тем выше они, тем больше остра эта нужда. Но проблема в том, что почему они часто нас не воспринимают. Во-первых, из-за их гордыни, гордость. Во-вторых, зачастую мы тоже плохо представляем Бога. Мы неправильно неправильно преподносим. И это тоже может мешать. А некоторые
Религия мешает некоторым. Они говорят, я православный, и все. Уже, как Энгельс сказал, религия – опиум для народа. Все, опиум. Все. Я уже ничего не могу сказать. Православный, все. От умереть. Все уже. Вот для таких подарите журнал архиепископа Сергея Журавлева. Очень классный для православных журнал. Называется архиепископ, Украинская реформаторская православная церковь. Она продается, этот журнал, возьмите. Она очень поможет православным, которые именно не думают, что уже ничего нельзя менять и так далее. Или же вы можете взять видеокассеты. Здесь у нас каждый день кассеты. Все служения, которые у нас есть кассеты продаются. Но вот здесь это десятилетие церкви. Фильм о церкви, 10 лет церкви. Или любую кассету можно раздавать людям. Пускай смотрят, пускай сами видят это, пускай сами приходят к выводу. О чем я проповедовал сегодня? Иди, покажись Ахаву. Давайте мы все это скажем. Бог бросает нам вызов, чтобы мы шли и показали Бога, Иисуса, городу и стране нашей. Давайте станем все, церковь. Положите одну руку на себе, вторую руку Господу. Господь, именем Иисуса, я молюсь за Твоего народа сегодня. Господь, сохрани их. Сохрани всех нас от всякого искушения. Сохрани нас от всякого наезд Ваала, Ахава и Есивела. Сохрани нас в чистоте беспорочности. И Господь, дай нам помазание Илии, чтобы мы могли идти с помазанием, освобождать и принести Тебя, Иисуса и Бога Отца во всей сфере жизни. Куда Ты пошлешь нас, иди перед нами. И созидай, Господь, Твое царство. Будь прославлен Отец наш во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал Аминь.